애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корус FM из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда называем вместе MC всей Кореи Вон Ги-бом. 저와 함께 프로그램을 진행하는 제 짝입니다. И я помогаю ему, как всегда, тоже с вами сегодня. Олли меня зовут, очень приятно. 네, 올리씨 반갑습니다. 네, 반갑습니다. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Напоминаем, что Корус FM — это передача, созданная для тех, кто интересуется корейской культурой, изучает корейский язык, увлекается корейской музыкой, для того, чтобы вы могли познакомиться с этой страной поближе и изучить что-то новое. 저희 프로그램을 항상 사랑해 주시는 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물도 준비했죠. Как всегда, для тех, кто нас постоянно слушает, мы приготовили разнообразные призы. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, слушайте нас до конца. В конце третьей части нашей передачи «Новости с Корейского полуострова» оставляйте свои комментарии об услышанном, делитесь своими мнениями, своими чувствами по поводу прослушиванного на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке или в YouTube. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Как всегда, среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные маленькие и большие призы, включая также диски ваших любимых K-pop-исполнителей. 코러스 FM의 VK나 페이스북이 별도로 있는데요. 코러스 FM이라고 검색하시면 됩니다. Все наши странички в Фейсбуке и ВКонтакте, естественно, можно найти в поиске на этих платформах. 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글 부탁드립니다. Обязательно заходите, ставьте лайки, рассказывайте друзьям, обязательно оставляйте комментарии. 또 하나, 유튜브에 구독 신청도 꼭 해주세요. Конечно же, подписывайтесь на наш канал в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 힘이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM, 오늘이 42번째 시간입니다. Сегодня уже 42-й выпуск. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워볼게요. Давайте узнаем, какую же сегодня песню будем слушать. 그동안 어떤 노래들을 배워봤는지 궁금하신 분들은 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으실 수 있습니다. Предыдущих выпусков очень много, поэтому если вам вдруг любопытно, какие же песни были в прошлых передачах, обязательно найдите их на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке или в YouTube. 코러스 FM이라고 검색하시면 되죠. Всего лишь нужно в поиске набрать Корус FM. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня вот эта песня. 난 그래도 너 같아 너가 어디 있던지 들릴 때라면 고민도 없이 뛰어갔었던 그때 어렵다 내 맘은 짓궂은 장난이 다였나봐 웃는 널 보는 내 기분이 뭐지 배운 적 없어서 표현을 못했어 내 맘이 서툴러서 너의 매일이 되고 싶어서 오늘이 살아왔어 너를 처음 본 날 그때부터 지금까지 내 맘속에는 너만 있어 뻔하디 뻔하 이 말은 내가 이제서야 꺼내보지만 뻔하디 뻔한 이 말이 전에는 질까요 yeah. 고맙다 고맙다 또 고맙다 뿐이지만 기다림까지 그리움까지 우리 추억까지 고맙다 yeah. 고맙다 yeah. 너무 흔한 말이라 내 마음이 담길까 걱정돼서 하지 못했던 말 고맙다는 말보다 예쁜 말을 찾다가 고맙다고 하지 못했던 나 표현을 못했어 동기가 부족했어 사랑이란 말을 조금이라도 외치가 없다면 너를 처음 본 날 그때부터 지금까지 내 맘속에는 너만 있어 뻔하디 뻔하 이 말은 내가 이제서야 꺼내보지만 뻔하디 뻔하
변하지 않아 네가 나를 지운다 해도 우린 변하지 않아 서로의 맘에 새겨져 있으니까 새겨져 있으니까 고맙다 오늘 배워볼 K-팝은 세븐틴의 고맙다, Thanks입니다. Сегодня слушаем песню группы Seventeen, которая называется «Спасибо». 이 노래 가사로 한국어를 배워볼게요. Давайте разберем же, о чем же эта песня. 난 그랬던 것 같아. Кажется, я уже говорил об этом. 내가 어디 있던지 Где бы ты ни была, 들릴 때라면 고민도 없이 뛰어갔었던 그때. я бы побежал по первому твоему зову, без раздумий. Тогда. 어렸던 내 마음은 짓궂은 장난이 다였나 봐. Мое юное сердце тогда было таким игривым. 웃는 너를 보는 내 기분이 뭔지 배운 적 없어서. От каждой улыбки я что-то чувствовал, но ведь я же никогда не учился этому, не знал, что это. 표현을 못했어. 내 맘이 서툴러서. Я был молод, не мог выразить свои чувства. 너의 내일이 되고 싶어서 오늘을 살아왔어. Я хотел быть твоим следующим днем, поэтому жил настоящим. 너를 처음 본 날 그때부터 지금까지 내 마음속에는 너만 있어. С первой нашей встречи и до сих пор в моем сердце только ты. 뻔하디 뻔한 이 말을 내가 이제서야 꺼내보지만 Эти слова и звучат избито, и я говорю их только сейчас. 뻔하디 뻔한 이 말이 전해는 질까요? Но эти избитые фразы, надеюсь, я смогу донести до тебя. 고맙다, 고맙다, 또 고맙다 뿐이지만 Спасибо, это все, что я могу сказать, лишь спасибо. 기다림까지, 그리움까지, 우리 추억까지 고맙다. За это бесконечное ожидание, за тоску и наши воспоминания. 너무 흔한 말이라 내 마음이 담길까 걱정돼서 하지 못했던 말. Это такие простые слова. Я волновался, прозвучат ли они искренне, поэтому не мог открыть рта. 고맙다는 말보다 예쁜 말을 찾다가 고맙다고 하지 못했던 나. Я так искал что-то лучше, чем просто спасибо, но даже спасибо не смог сказать. 표현을 못했어. 용기가 부족해서. Я не был достаточно смел, чтобы выразить свои чувства. 사랑이란 말을 조금이라도 일찍 알았다면 Если бы я только узнал любовь чуть раньше. 내 마음 변하지 않아. 절대 변하지 않아. Мои чувства не изменятся, ни за что не изменятся. 내가 나를 지운다 해도 우린 변하지 않아. Даже если ты сотрешь меня из памяти, мы останемся прежними. 서로의 마음에 새겨져 있으니까. Потому что мы отпечатаны в сердцах друг друга. 너에게 전해졌음 해. 이 노래가. Надеюсь, ты услышишь эту песню. 고맙다. Спасибо тебе. 네. 세븐틴의 고맙다인데요. 어떠셨어요? 고마운 마음이 막 절절히 들어가 있죠? 그때 그래도 슬퍼요. 슬퍼요. 왠지 좀 헤어질 때 고맙다 얘기하는 것 같아서. 느낌. 네. 노래 자체도 좀 분위기가 그런 느낌이죠. 근데 기다림도 고맙고 그쵸. 그리움도 고맙다. 원래 기다리는 그 시간은 괴로우니까 그쵸. 고맙다는 생각이 안 드는데 그것까지 고맙다고 그러는 거잖아요. Он говорит спасибо за все, даже за то, что ждал долго, даже за то, что скучал и так далее. Обычно, когда долго что-то ждешь, спасибо за это не хочется говорить во время ожидания. 처음부터 고맙다고 했으면 좋을 텐데 너무 흔해서 그쵸. 말 못했고요. 또 고맙다는 видите. 말보다 더 예쁜 말이 없을까 고민하다가 또 못했다는 거예요. Слишком поздно, да, уже для того, чтобы возвращаться и говорить спасибо тогда, когда стоило это сделать. Ну вот сейчас, когда же все закончилось, он скучает все еще, поэтому пытается поблагодарить хотя бы за то, что было. 저는 이 가사에서 마음에 쏙 와닿았던 게 너의 내일이 되고 싶어서 오늘을 살아왔어. 네, 되게 멋진 말이죠. 그쵸. 내일은 함께 할 수 있는 네. 그 무엇, 함께 쓸 수 있는 역사. 이런 걸 Хотел 생각하기 стать 위해서. твоим завтрашним днем, да, то есть, чтобы, грубо говоря, каждый день, каждый следующий день были вместе. Очень такая красивая фраза. 네.
이 헤어지는 게 맞네요. 네가 나를 지운다 해도 변하지 그쵸. 않는다. 왜? 서로의 마음에 새겨져 맞아요. 있으니까. 어쨌건 Все равно 고맙다라는 거예요. расстались в итоге, да, очень грустная песня. 세븐틴의 Thanks, 고맙다 배워보고 있는데요. 세븐틴은 러시아에서 인기 많나요? 네. 정말 많아요. 네. 제 생각엔 러시아 그 멤버 수 많은 네. 그 이런 그룹은 되게 인기 많아요. 아, 그래요? 춤도 잘 추고 되게 칼군무. 알아요? 칼군무? 네. 춤도 잘 추고. 네. CIS 국가에서 다 인기 많을까요? 네. 그렇군요. 자, 세븐틴은 대한민국의 13인조 13명이에요. 보이그룹이죠. Все знают, да, что группа Seventeen состоит из 13 человек. 네. 세븐틴은 이 13명의 멤버와 보컬팀, 힙합팀, 퍼포먼스팀 3개 유닛이 모여서 하나가 된다. 이런 뜻을 담고 있다고 하는군요. В составе, естественно, группы есть еще 3 отдельных юнита: вокальный, хип-хоп и перформанс-юнит. 2015년에 데뷔를 했는데 이 노래는 지난 2월 5일 발매된 최신곡입니다. Они 따끈따끈하죠. дебютировали в 2015 году, а эта песня их самая свежая. Вышла она совсем недавно, 5 февраля этого. 가사 좀 살펴볼까요? Давайте 단어들. посмотрим, какие слова 예. есть интересные. 고민, Волнение. 짓궂다, Озорной такой. 장난, Шутка. 웃다, Смеяться. 표현, Выражение. 기분, Настроение. 오늘, Сегодня. 내일, Соответственно, завтра. 내일이 기네요. 뻔하다, Очевидный такой, избитый. 기다림, Ожидание. 추억, Воспоминание. 그리움, Тоска. 용기, Мужество. 사랑, Любовь. 절대, Ни в коем случае. 변함, Изменение. 서로. Друг другу. 오늘 배워본 K-팝은요, 세븐틴의 고맙다, Thanks 였습니다. Сегодня слушали мою песню группы Seventeen, которая называется «Спасибо». 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корс FM, где мы говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Пришло время послушать, какие же новости у нас свежие есть из Кореи и России. 2018 평창 동계올림픽을 통해 한국과 러시아 간 민간 외교가 한층 더 강화되고 있습니다. А на фоне открывшихся в Пхенчхане зимних Олимпийских игр дипломатические отношения и России и Южной Кореи, видимо, только укрепляются. 먼저 작년 말부터 주 러시아 한국문화원은 세종학당 한국어 수강생과 태권도, K-팝 동호회 멤버들을 중심으로 2018 평창 동계올림픽 러시아 청년 서포터즈를 조직해서 평창 올림픽에 참가하는 러시아 선수들을 응원해 왔는데요. 한국문화원은 러시아 올림픽위원회와 2018 평창 동계올림픽에 러시아 내 홍보를 위한 MOU를 체결하기도 했습니다. Напомним, что ранее, в конце 2017 года, под руководством Корейского культурного центра и языковой школы Сэджон, из студентов центра, изучающих корейский язык, тэквондо, кей-поп танцы, была собрана группа поддержки для спортсменов из России, отправляющихся на Олимпийские игры в Пхенчхан. 또한 한국의 여당인 더불어민주당도 러시아 선수들을 위해 당원들을 중심으로 학생들과 함께 러시아 서포터즈를 꾸려서 활동하고 있는데요. 이것은 추미애 당대표가 한러 의원 외교협의회 의장 자격으로 러시아를 방문하면서 추진된 것입니다. Кроме этого, правящая партия Кореи собрала из студентов группу поддержки для российских спортсменов, которая непосредственно занимается активной деятельностью на территории Кореи. Эту группу продвинула председатель Ассамблеи по дипломатическим отношениям России и Кореи Чумие во время своего визита в Россию. 지난 2월 2일 진행된 서포터즈 발대식에서 추 대표는 한국과 러시아 대학생들이 양국 전통 의상을 입고 응원하면 평화와 화합의 올림픽 정신을 전 세계에 선보일 수 있을 것이라고 발언했고, 이에 대해 팀원인 주한 러시아 대사는
한국 청년들이 러시아 팀을 응원하는 것에 대해 감사하다고 답했습니다. Торжественная церемония приветствия и поддержки российской команды прошла в Сеуле 2 февраля. В ней приняли участие корейские и российские студенты, которые оделись в традиционные костюмы обеих стран и приняли участие в различных мероприятиях для поддержки спортсменов на Олимпиаде. На церемонии также присутствовал посол России в Южной Корее Александр Тимонин, который выразил свою искреннюю благодарность корейским студентам за поддержку российских атлетов. 그리고 올림픽 개최 직전인 지난달 26일에는 러시아 돔 뮤지키에서 2018 평창 동계올림픽 성공 기원과 올림픽 참가 러시아 선수들을 응원하는 축하 행사가 열렸습니다. В то же время в России в Доме музыки 26 января прошел концерт в поддержку Олимпиады в Пхенчхане с пожеланиями успеха россиянам, выступающим на играх. 한국과 러시아의 유명 음악인들은 평창 동계올림픽 성공 기원을 위한 한러 클래식 음악의 밤에서 러시아 국립 아카데미 심포니의 협연으로 차이콥스키와 라흐마니노프의 명곡, 오페라 아리아, 두 나라의 가곡, 평창 올림픽 노래 등을 선보여 객석을 꽉 메운 러시아 관객들의 큰 호응을 받았는데요. Известные музыканты из России и Кореи отметили этот вечер совместным выступлением, исполнив известные российские и корейские произведения в сопровождении симфонического оркестра. На сцене звучали такие музыкальные шедевры, как оперные арии Рахманинова и Чайковского, известные песни обеих стран. В зале не было практически свободных мест, и публика очень тепло принимала артистов. 이 축하 공연은 러시아 대표 방송사인 공영 러시아 24 채널과 민영 NTV, 스포츠 전문 채널 공영 매치 TV, 타스 통신, 리아 노보스티 통신, 인터팍스 통신 등 러시아 주요 언론들이 취재하는 등 큰 관심을 나타냈습니다. Мероприятие освещали почти все центральные каналы России, включая Россию-24, НТВ, Матч ТВ, агентство РИА Новости и другие ключевые средства массовой информации Российской Федерации. 한국과 러시아가 이러한 우호 증진을 통해 서로에 대한 이해도를 높이고 한반도 긴장 완화와 평화 정착을 위해 긴밀히 협력해 나가기를 기원합니다. Надеемся, что подобное сотрудничество в дальнейшем положительно повлияет на дальнейшее сотрудничество и укрепление взаимопонимания между двумя странами. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Здравствуйте снова, вы слушаете Корс FM, где мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Наконец-то третья часть нашей передачи, в которой мы слушаем новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사 상식도 키워나가시기 바랍니다. Мы надеемся, что эта часть нашей передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки, но также оставаться всегда в курсе последних событий, происходящих на Корейском полуострове, в частности, в отношениях двух стран Северной и Южной Кореи. 세계인의 겨울 스포츠 대축제인 동계올림픽이 지난 2월 9일 대한민국의 평창에서 화려하게 막을 올렸습니다. Наконец-то 9 февраля этого года состоялась торжественная церемония открытия зимних Олимпийских игр в Пхенчхане. 이번 올림픽의 주제는 행동하는 평화, Peace in Motion입니다. Темой новых Олимпийских игр стала фраза Peace in Motion, что означает мир в движении. 특히 이날 개막식에는 남과 북의 선수단이 한반도기를 들고 함께 입장해 평화 올림픽을 염원하는 전 세계인들에게 큰 감동을 선사했습니다. Главным своеобразным символом мира на церемонии открытия стало появление сборных Южной и Северной Кореи под объединенным флагом Корейского полуострова. 평창 올림픽은 92개 나라 2,920명의 선수가 참가해 역대 최대 규모로 치러지고 있습니다. Ожидается, что в играх в Пхенчхане примет участие рекордное количество спортсменов, 2920 атлетов из 92 стран мира. 2018 평창 동계올림픽을 계기로 한국과 북한의 인적 교류가 활발해지고 있는데요. 이를 통해 남과 북의 화합 분위기가 급물살을 타고 있습니다. Эти Олимпийские игры стали удобным поводом для налаживания двустороннего сотрудничества между двумя Кореями и подспорьем для снятия напряжения между ними.
올림픽 출전 사상 최초로 여자 아이스하키 남북 단일팀이 구성됐는데요. 지난달 25일 양측 선수들이 처음으로 만나 꽃다발을 건네주며 환영하는 모습이 화제를 мо았습니다. Как было известно, как уже стало известно, хоккеистки из Северной Кореи были включены в состав южнокорейской сборной. Встреча их произошла 25 января, где спортсменки обменялись букетами и радостно поприветствовали друг друга. 그리고 28일에는 심한 충치로 고생을 하던 북한 여자 아이스하키 팀의 주장인 진옥 선수가 한국 선수촌의 도움으로 치료를 받고 감사의 뜻을 표했는데요. 의료계에 따르면 제때 치료를 받지 않고 진통제에 의존했다면 정상적인 컨디션으로 경기에 뛰기 어려울 것으로 예상됐습니다. Также 28 января одна из северокорейских хоккеисток, которая страдала от сильного кариеса, смогла получить на территории Южной Кореи всю необходимую медицинскую помощь, залечить свой кариес. И, как сообщают медики, если бы не была быстро оказана помощь, спортсменка не могла бы принять участие в соревнованиях. 때마침 그날이 진옥 선수의 생일이어서 깜짝 생일 파티도 열려서 주의를 훈훈하게 했습니다. В тот день, как оказалось, хоккеистка как раз отмечала свой день рождения, и партнерши пока по новой команде, так скажем, устроили ей даже небольшой сюрприз, что, конечно же, тоже улучшило ей настроение. 이번 동계올림픽에는 북한 선수단을 비롯해 예술단, 응원단, 태권도 시범단, 대표단, 기자단 등 대규모 방문단이 한국을 찾았는데요. 이들 북한 방문단의 특징은 대부분 연령이 20대라는 점입니다. Напомним, кроме спортсменов из КНДР, прибыла также группа артистов, болельщиков, журналистов в большом количестве. Все в основном молодые люди от 20 лет. 북한의 신세대인 20대 북한 방문단의 대거 방한이 꽉 막혀있던 남북 관계에 새로운 바람을 불러일으킬 것으로 보입니다. Молодежь КНДР встречают в Корее как свежий ветерок дыхания нового поколения северных корейцев, которые олицетворяют надежду на какое-то просветление. 특히 공연단과 응원단의 경우 북한 20대들이 가지고 있는 특유의 발랄함과 긍정적인 면이 한국 공연과 응원을 통해 우리 측 관중들과 적극적인 교감이 이루어질 경우 남북 관계에 예상치 못했던 새바람을 부를 수도 있다고 전문가들은 판단하고 있습니다. Специалисты отмечают, что большие надежды, в частности, возлагаются на артистов и болельщиков из КНДР, которые кажутся более позитивными, открытыми в силу своей молодости, открытыми к общению и активному обмену с южнокорейской стороной, в случае которого в отношениях двух стран может подуть наконец-то ветер перемен. 이런 전망에는 예전 한국에 방문했던 북한 20대들보다 최근에 북한 20대들이 한국 문화에 더 친밀해져 있다는 분석이 깔려 있는데요. 탈북자들은 한국을 방문한 북한 20대들 대부분 한국 드라마와 영화 등을 암암리에 USB나 DVD 등을 통해 접해왔기 때문에 실제 한국 땅을 밟으며 상당한 문화적 공감을 얻고 있을 것으로 예상했습니다. В отличие от предыдущих делегаций, которые уже пребывали в Южной Корее, новая молодежь, так называемая новая молодежь КНДР, скорее всего, имеет интерес к Южной Корее. Как сообщают беженцы, да, прибежавшие недавно со стороны Северной Кореи, знакома эта молодежь с корейскими фильмами и музыкой, которые распространяются в Северной Корее на USB или DVD-носителях. Считается, что, ступив, наконец, своими ногами на южнокорейскую землю, эта молодежь сможет, наконец-то, прочувствовать ту культуру, о которой она знала только вот с экранов телевизоров. 아울러 북한 방문단이 사전에 엄격한 교육을 받고 방한하지만 실제 방한 과정에서 그러한 지침들이 무뎌질 수밖에 없다며 이미 북한 내에서도 20대들은 기존의 사상 교육만으로는 통제하기 힘든 대상이라는 인식이 광범위하게 퍼져 있다고 덧붙였습니다. Несмотря на то, что, конечно же, со всеми болельщиками и спортсменами, отправляющимися в Южную Корею, проводится серьезная работа, специалисты считают, что это уже не то поколение, которое живет слепо, следуя пропаганде, и разрушение стереотипов по прибытии в Южную Корею неизбежно. 그런가 하면 한국 내에서는 여러 지자체에서 북한 응원단을 조직했습니다. Между тем, на территории Южной Кореи организованы многочисленные группы поддержки сборной КНДР на Олимпиаде. 경기도 광명시는 지난달 22일
북한 선수단 자원봉사 응원단 발대식을 개최했는데요. 전국 지방자치단체로는 최초로 응원단을 모집한 결과 모두 1,076명이 신청해 뜨거운 관심을 보였습니다. 22 января в провинции Кёнгидо, например, прошло мероприятие в поддержку северокорейских атлетов, организованное волонтерами, в котором в конечном итоге приняли активное участие 1076 человек. 이번 올림픽이 열리는 강원도는 남북 공동 응원단을 구성해 여자 아이스하키 단일팀을 비롯한 피겨 스케이팅 페어, 쇼트트랙, 크로스컨트리, 알파인 스키 등 북한 선수들이 출전하는 경기를 응원하고 있습니다. Также объединенная группа поддержки Северной и Южной Кореи прибыла в провинцию Канвон, где проходят сейчас Олимпийские игры, и где спортсмены из КНДР выступят в таких видах спорта, как хоккей, женская сборная, фигурное катание, шорт-трек, лыжные соревнования и другие. 대한민국 최남단의 부산광역시에서도 평창올림픽을 평화올림픽으로 성공시키자며 남북 공동 응원단을 꾸렸는데요. 부산은 지난 2002년 아시아 경기대회에서도 남북 공동 응원단을 구성해 성공시킨 경험이 있습니다. Также группа поддержки объединенной сборной отправилась из города Пусан, где уже есть опыт подобного рода в 2002 году, когда Кореи совместно участвовали в азиатских играх. 남북이 함께하는 평창올림픽이 평화와 화합을 실현하는 장이 될 수 있을지 이목이 집중되고 있습니다. Ну, конечно же, главный интерес сейчас в том, сможет ли все-таки объединенная команда проложить дорогу, скажем так, к миру между двумя Кореями. 한편 북한이 작년 4월 29일 평안남도 북창에서 시험 발사한 중장거리 탄도미사일 화성 12형이 인근 도시에 추락해 상당한 피해가 발생했다고 미국 외교안보 전문 매체 디플로매트가 지난 2월 3일 미국 정부 소식통을 인용해 보도했습니다. Тем временем американские СМИ сообщили 3 февраля этого года, что крушение северокорейской баллистической ракеты средней дальности «Хвасон-12», которая была запущена в прошлом году, 29 апреля, оказывается, нанесло сильный урон близлежащим к месту запуска территориям. 보도에 따르면 이 미사일은 발사 거의 1분 만에 1단 엔진 실패로 고도 70km 이상을 올라가지 못하고 평안남도 덕천시에 떨어져서 산업농업단지에 심각한 타격을 입혔다고 합니다. Как говорится в докладе, ракета после запуска провела в воздухе не более минуты, после чего у нее оказал двигатель, и, пролетев примерно 70 километров, она рухнула и нанесла серьезный ущерб нескольким сельскохозяйственным комплексам. 이 매체는 또 북한이 지난해 전략 로켓군의 유연성을 과시하기 위해 새로운 탄도미사일 시험 발사 장소를 선보였으며 지금도 이런 노력을 계속하고 있는 것으로 보여 미사일 발사 실패는 면밀히 분석해볼 가치가 있다고 의미를 부여했습니다. Также в отчете сообщается о том, что и в данный момент в КНДР продолжается работа по улучшению гибкости новых ракет дальнего действия, организовываются новые площадки для запусков, что говорит о том, что они анализируют причины падения предыдущих ракет и продолжают работать над новыми ракетами. 그런가 하면 북한이 2월 8일 건군절을 맞아 김일성 광장에서 주민 수만 명을 동원한 가운데 병력 12,000명과 대륙간 탄도미사일과 잠수함 발사 탄도미사일 등이 포함된 대규모 열병식을 열었습니다. Кроме этого, 8 февраля, за день до начала Олимпийских игр, на площади Ким Ир Сена в Пхеньяне в Северной Корее прошел военный парад, на котором присутствовали более 10 тысяч жителей города, 12 тысяч военных и огромное количество военной техники, включая ракеты дальнего действия и баллистические ракеты, запускаемые из подводных лодок. 평창 올림픽으로 인해 어렵사리 조성된 남북 화합과 평화의 분위기가 북한의 도발 위협으로 인해 퇴색되는 것은 아닌지 전 세계 우려를 낳고 있습니다. Не омрачит ли такой поступок атмосферу мира и праздника, которая только что воцарилась на территории Пхенчхана, где проходят Олимпийские игры? Существует ли угроза провокаций во время игр? Вот вопросы, которыми сейчас задается мировое сообщество. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Всегда оставляйте ваши комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке и в YouTube.
좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Как всегда, среди авторов самых интересных комментариев мы выберем тех, кому отправим небольшие призы, а может быть даже и большие призы, включая диски ваших любимых кей-поп исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. Сегодня с вами был снова Chorus FM из Сеула, где мы, как всегда, говорили о Корее и России. 주변에 K-POP 혹은 한국 그리고 한국어에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, изучающие корейский язык, увлекающиеся корейской культурой или просто интересующиеся Кореей, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Ки-бом. 제 짝은 올리 씨였어요. И я Олли. 올리 씨 수고 많으셨습니다. 수고하셨습니다. 애청자 여러분, 다음 방송 때까지 건강하시고 행복하시기 바랍니다. Спасибо, что были с нами. Встретимся с вами в следующий раз. А пока будьте здоровы и счастливы. 감사합니다. Спасибо.